30 марта, 15:00. Ученица Соловьева Анастасия, 3 класс, педагог Иванова Анна Михайловна. Так, что мы делаем сегодня, Настя? Какая задача у нас была на сегодня? Мы сегодня должны как бы сдать экзамен и начать что-нибудь новое изучать. Хорошо, что мы сегодня сдаем? Турнтай И концерт. и концерт. Хорошо, давай. Начинаем с турнтай, да? Угу. Поправили ручки. Сразу мизинец. Угу. Готово? Да. Так, вот смотри, Настя, ты доиграла, ты опять концовку, мне кажется, не доучила. Да? Или нет? Давай ты сама себе какую-нибудь оценку поставишь. 3. А? 3. А почему ты не доучила? У тебя как бы было ровно на том же месте и осталось. Не стало ни лучше, ни хуже.